Встречайте нильского варана, настоящего мастера на все руки в мире рептилий. Это удивительное создание прекрасно себя чувствует как на суше, так и в воде. Обладая острыми длинными когтями, нильские вараны могут лазать по деревьям, рыть норы и разрывать свою добычу. Их глаза могут вращаться независимо друг от друга, что дает им уникальный взгляд на мир. Активные в течение дня, эти хищники охотятся на мелких млекопитающих, насекомых и даже яйца крокодилов. Они невосприимчивы к змеиному яду. Самки откладывают яйца в термитниках возле воды до 60 яиц за кладку. Не забудьте поставить лайк и подписаться на канал, чтобы не пропустить новые удивительные факты о животных.